Добрый день, меня зовут Шахназ, я с Дагестана, города Каспийского. В компанию пришла буквально случайно, предложили мне вот такой вот продукт Smart Lux. У меня был аллергический кашель, я более 10 лет мучилась этим кашлем. Времена ковида, 21 год, вот, предложили мне этот продукт, я стала его пить. Почувствовала буквально на третий день облегчение, на третий, на четвертый день. Так как у нас в Дагестане влажность очень повышенная, по выезду в Турцию я почувствовала, что у меня даже, вот мы пошли к морю, к Черному, и я почувствовала, что у меня абсолютно нету кашля. Приехав в Дагестан, я сразу пошла на море рассмотреть, на самом деле так или не так. Гуляли очень долго, полчаса, где-то час, и кашель вообще у меня не проявлялся. Это такой результат у меня самый яркий. Вот. Потом где-то на год я вообще, в течение года я не появлялась, и мне было неинтересно все это. По моей рекомендации пришла, первый мой человек Залмо пришел в компанию по рекомендации, очень долго просила, давайте займемся этим, как бы продукт очень хорошо работает, но, к сожалению, мы ее не слышали. Через год пришла в компанию продолжить. На сегодняшний день в команде более 850 человек.